беспокоит? Доктор, это для меня больная тема. Больная тема. Снижение половой функции у мужчин – это проблема, которая волнует многих в сегодняшние дни. И очень много причин для этого явления. Люди начинают с посещения уролога, принимают какие-то препараты, но очень редко, практически никогда никто не задумывается, что снижение половой функции может быть связано с храпом и с остановками дыхания во сне. Сегодня я рад вас приветствовать на медкасте «Больная тема», и, как вы уже поняли из предисловия, сегодняшняя больная тема — это храп и снижение половой функции. В гостях у меня наш постоянный гость, доктор-сомнолог Дмитрий Владимирович Дуйкин. Добро пожаловать. Здравствуйте, спасибо. И первый вопрос я вам хочу адресовать, буквально который лежит на поверхности. Какая же связь между храпом, остановками дыхания во сне и нарушением половой функции у мужчин? Казалось бы, да, где храп, а где половая функция мужчин, и как это взаимосвязано. Но есть такие ситуации, состояния в нашем организме, когда стоматолог, ортодонт, который занимается внутриротовыми устройствами и капами для лечения апноэ сна и храпа, может опосредованно повлиять на наши мужские половые функции, усилив их и вернув, так сказать, на былую стезю. Когда стоматолог может вылечить импотенцию. Это немножечко такая шокирующая фраза. Да. Она непонятна. Она абсолютно непривычна. непонятна даже в медицинском сообществе. Но если смотреть глубже в патогенез развития апноэ сна, мы можем увидеть очень хорошую прямую связь. Снижение кислорода. Что такое апноэ? Апноэ сна – это состояние, которое сопровождается спадением верхних дыхательных путей, механическим путем они тут захлопываются, и сопровождающееся храпом. Храпом, взрывным всплеском, вдохами после того, как пытается человек сделать вдох, дневной сонливостью и так далее. И вот одним из симптомов и жалоб, которые могут предъявлять люди, страдающие храпом и нарушениями дыхания во сне, это снижение либидо, снижение потенции, снижение половой функции как таковой в общем контексте. Конечно же, они обычные люди, обычные граждане, да, никаким образом не могут связать эти два состояния вместе. Они просто констатируют, что, ну да, у них с возрастом проявились какие-то проблемы. Ну, храп еще появился, но вот не получилось как-то у меня же, ну и устал, наверное, или так далее, так далее. Но это все первичные звоночки того, что апноэ сна опосредованно влияет на эту половую функцию за счет кислорода, благодаря которому мы все с вами дышим, существуем, живем и работаем. А что же такого происходит, когда он прекращает поступать в нормальном количестве? Гипоксия, то есть снижение кровоснабжения определенных органов и систем, то есть не определенных, а всех, по чуть-чуть. Неизбирательно. От головы до пяток. Да? И когда кислород перестает поступать вот в этой области, то плохо становится всем. Что голове, что нашим половым органам. Соответственно, это одна из причин. Другая – это когда запускается определенный каскад развития атеросклероза в наших сосудах. То есть благодаря окислительному стрессу происходит довольно-таки негативное влияние на внутреннюю сосудистую стенку, интиму сосудов, которая нарушается, когда начинает развиваться атеросклеротическая бляшка. А так как в половом члене существует такое же кровоснабжение, там тоже есть сосуды, и эти сосуды также подвержены наличию атеросклероза. И вот
одним иногда даже из первичных проявлений атеросклероза это не повышение холестерина, когда ты его случайно выявил на профосмотре, а возможно, что единичные какие-то случаи полового бессилия, которые встречаются из-за того, что ты там чуть-чуть не переработал, чуть-чуть не доспал, сильно поработал и так далее. Это как раз будет говорить о том, что вот эти вот моменты как раз влияют, уже запущены в человеческом организме и начинают потихонечку работать. То есть, соответственно, надо искать причины и лечение вот этих всех проблем немножечко в другом аспекте. Мы, конечно же, сейчас не будем затрагивать ни в коем мере урологические проблемы импотенции. Это лишь один из случаев, которые могут приводить к нарушениям полового либидо и половой дисфункции, эректильной дисфункции. Но вот такая вот ситуация присутствует. Понятно. Но вопрос такой, насколько эта ситуация поправима? Ну, вот я уже повторял, да, уже говорил, да, про стоматолога. И вот, например, у человека мы обследуем его и выявляем, например, нарушение апноэ сна. Кроме этого, апноэ сна у него, например, легкое. А жалобы у него, например, уже большой спектр. Дневная сонливость, нарушение сна как такового, общее снижение самочувствия, головные боли по утрам, повышение давления и так далее, и так далее. И одной из жалоб тоже будет как снижение половой дисфункции, снижение либидо. Но плюс ко всему у этого человека еще есть нарушение прикуса. То есть аномалия развития челюстно-лицевой системы, когда может нижняя челюсть западать назад во время сна. И эти состояния могут скорректировать у нас стоматологи. И мы как раз отправим такого человека к стоматологу, который займется подбором индивидуальных внутриротовых кап, которые поднимут эту челюсть вперед, тем самым устранив вот эту вот механическую обструкцию в ночное время. И у человека устранится вот это его легкое апноэ, у него нормально начнет кровоснабжаться все органы и ткани, и, о чудо, половая функция у нас заработала. За сколько времени? Ну, тут невозможно сказать, это чисто индивидуальные вопросы. Ну, как бы поймите вопрос правильно. Идет ли речь о днях, месяцах, годах? Это в каждом случае строго индивидуально. То есть, может быть, и так, и так, и так? Конечно. Все люди строго индивидуальны, и лечение таких состояний, опять-таки, тоже индивидуально. Но улучшения будут и сказываться, и человек это будет замечать на улучшение своего состояния, улучшение сна. Так, значит, извините, я перебил, нет? Нет, я извиняю. Я welcome. Вопрос такой, значит, внутриротовые устройства, понятно. Ну, значит, да, помощь стоматолога, ортодонта, да. Тяжелые, средне-тяжелые состояния апноэ сна будут лечиться методами СИПАП-терапии, то есть неинвазивная вентиляция легких, подача постоянного положительного давления в верхние дыхательные пути через маску, которая надевается на лицо. Присоединена эта маска к компрессору. Компрессор нагнетает этот воздух, устраняя эти нарушения. Но это уже для средне-тяжелых, для тяжелых состояний, когда будет убираться и храп, и нарушение дыхания во сне, кровоснабжение будет восстанавливаться все функции организма. Понятно. Но вопрос тогда такой, как может человек обычный и мужчина, либо там жена его, да, допустим, как они могут на свой взгляд неопытный оценить тяжесть состояния, кому им надо идти, кому им надо обратиться? С учетом того, что данное состояние довольно-таки мало кем диагностируется и мало кто им занимается, тут больше всего, конечно, нужно полагаться не только на медицинское сообщество, но и на свое самообразование.
без которого в современном мире сегодня никак. И, скорее всего, наш подкаст как раз вот именно в эту копилку и кладется для того, чтобы кто-то это услышал, кто-то об этом узнал, кто-то кому-то рассказал сарафанным радио по типу. Почему медицинское сообщество не стоит сильно полагаться? Недостаточно большое развитие получила сомнология пока в нашей стране благодаря своей узконаправленности и тому, что пока она отсутствует в рамках ОМС, она не представлена в учебных планах института, у нас нет ни специальности такой, нет ни такой должности, как сомнолог в реестре наших профессиональных работ. И поэтому чисто при повышении своих компетенций каждый врач, который пытается улучшить, это вот остается на удел каждого врача в частности, Вопрос который будет такой. повышать свою квалификацию самостоятельно, улучшая свои знания в какой-то своей области. Вопрос такой. Чтобы пойти к ортодонту, к стоматологу за внутриротовыми устройствами, пациент должен сначала прийти к сомнологу на диагностику, правильно я понимаю? Если стоматолог, ортодонт занимается вопросами нарушения сна, а таких, наверное, единицы в нашей Российской Федерации, и они могут быть очень легко представлены и найдены в интернете, то такие стоматологи-ортодонты могут проводить диагностики по нарушениям сна и обладают необходимыми компетенциями в этой области. Но, конечно, большую часть времени на себя возьмут сомнологи других специальностей. Это неврологи, это кардиологи, терапевты, отоларингологи, которые занимаются непосредственно с этой проблемой, занимаются СИПАП оборудованием, занимаются консультациями этими и смогут направить к таким стоматологам. Не каждому стоматологу, который представлен очень широко у нас на первых этажах наших жилых зданий. То есть, да, они будут грамотно вас полечат со стороны патологии зубов, патологии прикуса. Они займутся этим, но не в разрезе рассмотрения этого вопроса более обширно со стороны еще апноэ, сна и так далее. То есть это немножечко другой аспект и немного другое видение патологии прикуса. Хорошо, а вот может быть такая ситуация. Человек находится вдалеке даже вот от каких-то своих региональных центров, да, сложно найти врача, по всем не проедешь, там финансовые ограничения. Давайте вот по простому пути пойдем для малообразованных людей. Какие-то базовые вещи. Вот есть индивидуум, у которого есть остановки дыхания во сне, он храпит долго, там еще какое-нибудь ожирение прибавилось, и все. Вот в совокупности хочет он исправить ситуацию ниже пояса, назовем ее, да? Может ли он сразу пойти к ортодонту какому-то, попробовать проконсультироваться насчет нарушения прикуса и попробовать исправить? Опять будет зависеть вопрос об уровне компетенции этого ортодонта. Если ортодонт занимается своим образованием, самообразованием и знает последние тенденции в плане этих нарушений прикуса, ну, конечно, тогда. А если нет, то, скорее всего, нет, то, скорее всего, этот стоматолог-ортодонт ему не поможет. Так, в чем там компетенция это заключается? Для того, чтобы знать и понимать вот эти вот механизмы и эти процессы. То есть вникать. То есть, если люди присутствуют на доктора, посещают конференции, читают научную литературу, следят за последними научными событиями и так далее, и так далее. Не очень большое количество докторов у нас занимается всем этим. Хорошо штудируют зарубежную литературу и так далее, и так далее. Но где-то в каком-то региональном, прости господи, врачебно-акушерском пункте найдешь стоматолога-ортодонта, который очень грамотно и целенаправленно занимается штудированием и изучением зарубежной литературы. Но Нет, это я не про то вопрос задавал. Меня интересует другая ситуация. Человек имеет финансовые ограничения, прочие там ряд проблем, там нежелание там идти к сомнологу, еще что-то. Теоретически, если он обратится к специалисту,
к специалисту, да, не на фельдшерско-акушерский пункт, а к специалисту приедет хорошо куда-то в город там большой, там будет сидеть врач-ортодонт, который, вот у него написано в резюме, он занимается нарушением прикуса. Какова будет эффективность такого лечения с вашей точки зрения? Если говорить о том, что это... Мы понимаем, что это неправильный алгоритм лечения, но настолько вот полностью ограничен, что может только от кому-то одному пойти, там, допустим, с точки зрения финансового соображения. Кому эффективно идти? К сомнологу? Или можно сразу пойти к ортодонту, если он диагностирует проблему нарушения прикуса и будет заниматься ее исправлением с позиции храпа, апноэ? Это только, я думаю, что случайная вариативность. То есть может помочь, может не помочь, гарантии нет. Конечно, без постановки диагноза, без осмотра и так далее. А случайным образом он попал к стоматологу, который говорит, вот давай мы тебе эту сделаем капу, и он согласится на эту капу, и она ему понравится, и он станет ей пользоваться, ну и тогда у нас что-нибудь произойдет с этой половой функцией. Понятно. То есть шансов мало. Практически никаких. Угу. Без как медицинского грамотного сопровождения, так и без скрупулезного самообразования со стороны пациента. А вот у этих пациентов, которые испытывают проблемы в постели, это назовем, да, они пошли к урологу в первую очередь, они полечились. Проблема не уходит или она как бы снижается? Вот ваши потенциальные пациенты, которые не дошли до вас, вот они пока ходят где-то около, да, посещают уролога, получают какое-то лечение. Ну, лечение же одно и то же будет, да, правильно? Какое-нибудь стимулирующее для там, простаты, свечи какие-то, еще что-то, витаминки попейте, ну, все это понятно. Возможно, будет, да, какое-то улучшение они будут достигать, но с переменным успехом, я думаю. Которое будет регрессировать потом. Возможно, да. И он будет пойти ко второму урологу, к третьему урологу, к четвертому урологу. Ну да, типа врач не очень. Потом у него наберется кипа этих урологов, а ситуация будет оставаться такой же. Все эти 5, 6, 7 урологов попробуют 5, 6, 7 препаратов, которые будут, ну, они же хорошо, и урологи хорошие, и препараты хорошие, и они будут какое-то время каким-то образом помогать. Но, опять-таки, вот именно нарушение вот этого дыхания будет способствовать тому, что будет все это ломаться. А функция репродуктивная? Вот, допустим, пара хочет По репродукции, завести детей. Ну, здесь у меня таких данных нет, не занимался этим вопросом. Но здесь, скорее всего, это очень большая и очень сложная тема репродуктивная в плане здорового сперматозоида, здоровой яйцеклетки у людей с нарушениями дыхания во сне. Это очень такой большой пласт, практически непознанный. Практически непознанный, но представить, что там кроются довольно-таки серьезные такие открытия и нарушения можно. Хотя бы просто потому, чтобы представить, что кислород не поступает в сперматозоиду и яйцеклетки, что из этого может сперматогенез, быть. Да, и тому подобное. Что из этого может быть? Соответственно, это надо исследовать, изучить и узнать, и, может быть, мы что-то узнаем такое новое. Скорее всего, обязательно. Дмитрий Владимирович, вот пациент дошел до сомнолога. Вы его консультируете. Дальше какая у него судьба? Какой прогноз? Как это будет выглядеть? Это все зависит от степени тяжести состояния человека, от его жалоб, от его запроса, с которым он пришел, что он хочет. И, возможно, он даже и не знал, чего он хочет, его просто сюда жена прислала, потому что она спать с ним не может. А потом в течение вот этого обследования открываются новые грани его состояния. Что и апноэ до 60 остановок дыхания в час, что и кислород до 63 каждую ночь падает, что и жалоб у него оказывается, когда мы выдаем им анкетирование, там очень много перечислено жалоб, которые необходимо заполнить, что и жалоб у него оказывается до тучи, а просто он вот так вот живет всю жизнь и думает, что ну такова жизнь, что устаю на работе, ну потому что устаю на работе. Что снижение половой функции, ну да, потому что вот возраст. Сонливость, ну опять я вчера не доспал.
Надо будет сегодня попозже, пораньше лечь. И так далее, и так далее. Ну вот опять я просыпаюсь ночью. Чего я просыпаюсь? Наверное, душно. И так далее, и так далее. И вот из этих вот всех маленьких кирпичиков складывается огромная картина, которую я вырисовываю и говорю, что ну вот как-то так, уважаемый гражданин-пациент. И тогда и запросы у человека меняются, и желания, и требования, и показания. И показаний тоже может быть несколько. От внутриротовых устройств до СИПАП-терапии. От операции на лор-органах до челюстно-лицевой коррекции у челюстно-лицевых хирургов. Соответственно, я занимаюсь в основном, конечно, СИПАП-терапией. Мне легче надеть маску человеку на лицо, чем, ну, во-первых, я и другими методами не занимаюсь и не владею. Вот. Но, естественно, рассказываю, если у него есть такие показания к тому, что можно обратиться к... Человек может сам уже выбрать тот вариант развития дальнейшего события лечения, который ему будет корректен. Например, его испугала эта маска на лицо. Нет, что-то с маской я не очень. А вот лицо у меня очень сильно кривоватое и эстетически вообще неправильное. Обращусь-ка я все-таки к челюстно-лицевым хирургам, чтобы они мне все это на 3D-компьютере все это исправили, сделали меня красивым, хорошим и убрали все это. Другой представил, как он 2-3 года будет поэтапно себе заниматься вот этими вот челюстно-лицевыми операциями по коррекции. И говорит, нет, ни в коем случае. Дайте мне маску, и я буду спать себе тихо, спокойно, никого не трогая. Не надо мне ничего резать. А у другого лор что-то нашел, серьезное какое-то образование мягкого язычка или мягкого неба. И говорит, тебе по-любому надо это отрезать, потому что гистология, там, биопсия и все остальное. Все равно тебе надо делать эту операцию. Но опять-таки это не убирает вопросы СИПАП-терапии. Челюстно-лицевые нарушения аномалии прикуса, внутриротовые устройства. Либо спать с внутриротовым устройством каждую ночь, либо с маской на лице. Человек говорит, что-то не очень, я хочу что-то себе, чтобы у меня во рту там находилось. Лучше я маску надену. Другой скажет, мне нормально с этой внутриротовой маской, и она мне хорошо убирает, и хорошо высыпаюсь, у меня челюсть там отдыхает, и все нормально, я хочу с капой. Другой скажет, я хочу с маской. И вот этот вот разброс рекомендаций, он настолько вариативен в каждом индивидуальном случае. Плюс то, что еще человек выберет по своим экономическим возможностям, по своим предпочтениям, опять-таки по запросам, которые он хочет. Или же он просто пойдет в какую-то, например, частную клинику, грубо скажем, там, без названия, где могут там имени, фамилии не спросить, отрежет ему за 30 минут этот язычок, и он уйдет себе дальше. Сначала довольны, а потом... Ну, это да, это будет потом, но это будет его решение, которому ему необходимо сказать. Ну, которому будет жалеть. Да, это будет потом. Придется свыкнуться с той мыслью о том, что много чего из вышеперечисленного — это платные услуги. Не входят ни в один из методов страхования дополнительного, обязательного. Ну, возможно, только операции на лор-органах. Да, возможно, по показаниям. По показаниям. Но нельзя на нее исключительно тоже и полагаться. В ситуации она является как бы дальше дополнительным методом лечения зачастую. Вот такая получается история, что, казалось бы, половая дисфункция, где она находится, и какая может быть причина совершенно в другом месте. Но вопрос в том, что ходить по урологам можно до бесконечности, и потом получить заключение о том, что, что вы хотели, да, это коронная фраза, а что вы хотели, вы же не молодеете. Я вот могу вас перебить, рассказать случай. Как-то давно был у нас, мы собирали круглый стол специалистов различных, и собрался уролог, стоматолог, кардиолог, терапевт, сомнолог, ну, это как бы я в одном лице, и психиатр, которые общались на тему нарушений дыхания во сне,
депрессия, половая дисфункция, гипертония, нарушение дыхания, астма и нарушение прикуса со стороны стоматолога. И все эти 4 как бы якобы независящих друг от друга специалиста сходились в одном, что они вместе имеют одинаковых практически пациентов на приеме с одними и теми же жалобами, которые могут скорректироваться улучшением сна, устраняя нарушение дыхания. То есть мы говорим о урологически здоровых пациентах, которым не нужна именно урологическая помощь какая-то специализированная, хирургическое лечение, какие-то манипуляции, еще что-то. Это мультидисциплинарная проблема. Да, мультидисциплинарный подход это называется. То есть вы должны понимать, должны знать, должны узнать из данного видео и аудиоматериала о том, что такая проблема имеет место быть. Я вас попрошу, если вам было интересно, если было полезно то, что вы услышали, отблагодарить нас лайками, комментариями. В YouTube-видео я ссылочку оставлю на свой канал DocBlog, где есть непосредственно видео консультации у сомнолога с целью определения наличия апноэ во сне и проблем храпа, который я проводил у доктора Дуйкина. Возможно, будет интересно. Увидимся с вами через неделю. Большое спасибо, Дмитрий Владимирович, за интересную информацию. И будьте здоровы. До свидания. До свидания. Приятных вам снов. Что вас беспокоит? Доктор, это для меня больная тема.